нему. Да, а при одном его имени у бандерлогов дрожат их гадкие хвосты. Осторожно, Багира. Доброй охоты, Кар. Доброй охоты всем нам. Одному из нас не мешала бы победать. У меня внутри пусто, как в пересохшем колодце. Мы сейчас как раз охотимся. Пойдем с нами, Ка, если, конечно, хочешь. Все джунгли восхищаются нами. Вы самые умные джунгли. Берите меня. Мы достойны восхищения. Это правда. Мы все так говорим. Все джунгли восхищаются нами. Это самый умный мой ученик. И потом мы любим его, Ка. Я тоже знавал, что такое любовь. Сейчас я вам расскажу одну историю. Это лучше потом, Ка. Ведь бандерлоги ругали тебя земляным червяком. Где они? Мы думали, что ты знаешь. Вверх! Смотри вверх, Балу! Я видел мальчика. Он просил передать, что он в холодных пещерах. Спасибо, Коршун Чиль! Я тебя не забуду! Не стоит! Он сказал заветное слово! Он не забыл! Вперед! Так они называли меня желтой рыбой. Да, да, рыбой! Еще червяком! Земляным червяком! Еще земляным червяком! Доброй охоты! Доброй охоты! Багира! Я спешу! Меня на сотню маленьких медвежат.
Так это и есть Маугли. Ты очень похож на бандерлогов. Я волк. Я волк свободного племени. Моя добыча будет твоей добычей. Храброе сердце и учтивая речь. Бандерлоги, хорошо ли вам видно? Что здесь будет?